Так, хлопцы, давайте на а эту выдело, быстро на месте. Здесь. Опять, э, осложнена ситуация в связи с прохождением штормового циклона. Сейчас мы находимся на территории, э, на территории Шумерского района э, города Херсона. Э, по обращению граждан э, ликвидируем ситуацию, связанную с порывом линии электропередач. Я бы хотел граждан более активно участвовать в мероприятиях по восстановлению. Э, сложных ситуаций, связанных с порывом, с падением деревьев в городе, звонить на, службу 101, чтобы мы оперативно выехали по конкретному адресу и ликвидировали данную ситуацию. Не забывайте, есть телефон 101, который оперативно может вырешить ваши все сложные проблемы. Буквально вот, смотрите, за 30 минут ситуация, которая не могла разрешиться на протяжении двух-трех суток, мы оперативно решили. Поэтому вы знаете, что на территории как города и области, есть служба 101, наши подразделения укомплектованы, наши подразделения сейчас переведены на усиленный вариант несения службы, дополнительно укомплектованы личным составом, дополнительная техника, введена резервная техника, поэтому мы готовы и в состоянии справиться с любыми сложными ситуациями, которые могут возникнуть как на территории города, в областных городах областного значения, в областном центре.